Привет, народ! Сегодня я гляну первую серию аниме под названием «Плутон». Новая нетфликсная анимешка вот вышла. Сразу наиважнейший дисклеймер. Я в свое время очень кайфанул от трейлеров. Очень хотел посмотреть вот этот проект. Но если на ютубчике актива не будет, и скорее всего его не будет, поэтому еще раз ставьте лайк, пишите комментарии, чтобы доказать обратное, то продолжение здесь тоже навряд ли выйдет. И анимешка уйдет либо на бусте под заказ, или уже если там желающих не будет, то я сам ее в Соляново досмотрю. Потому что, как-то вот меня очень заинтересовало. Я серию не глянул, поглядим, что будет после просмотра, но вот атмосфера, рисовочка, какой-то вот такой мрачный детективчик с фантастикой наряду намечается и выглядит так изначально уже весьма сочненько, скажем так. Поглядим, что будет уже впоследствии. Первая серия, чтобы вы понимали, твою налево идет целый час и 10 минут. Ёкарный ты бабай. И на Netflix уже вышли все 8 эпизодов разом. Тоже, с одной стороны, не знаю, плохо или неплохо, поглядим. Короче, в любом случае, приятного просмотра. Напишите любой комментарий, если вы ждете продолжения. Ну и в целом меня поддержать. Буду благодарен любого рода поддержки. Очень важно, напоминаю, просто в таком случае просто будет первая серия и все. Погнали смотреть. Погнали, народ. Короче, ясное дело, полная версия без вырезок будет на бусте. И вот первую серию, чтобы она поскорее вышла, как-то, возможно, какой-то ажиотаж вокруг себя собрала чуть больше, чем иначе было бы. Я смотрю в субтитрах. И сейчас очень странные, многие, возможно, не выкупят, но для меня понятнее будет смотреть на английском субтитрами, чем на японском субтитрами, да. И там озвучивали профессиональные актеры дубляжа, поэтому я сильно не то, что прям кайфую от этих вот шоу-сонфа, если только там не какой-то, знаете, уже устоявшийся шедевр, да, когда выходит какой-то новый ангоинг, мне даже проще смотреть на английском сабами, чтобы понимать куда больше. Такие дела. Прикольно, из манги странички. Блин. Хера на стиле. Хера на стиле. Блин, это самый на стиле заставочка за последнее время. Коротко и со вкусом, как я люблю. Видимо, опенинга не будет, но это тоже было неплохо. Разгар лесного пожара. И, как мне известно, у нас тут должно быть какое-то недалекое будущее в рамках сеттинга. Что вызвало пожар? Что-то необычное. No reports of one, at least. Where are you, Mont Blanc? Why can't I get to see here? Mont Blanc, I'm coming! Чё? Professor! Чё за Мон Блан? No, Professor! Что упало? Signal's gone dead! Что упало, то пропало. Кстати, забыл сказать. Я знаю, что, во-первых, эта анимешка сделана по какой-то очень в свое время крутой манге. Если я правильно могу ошибиться, но вот автора Монстра, которого, может, вы слышали, какой-то еще анимешки произведения, тем самым, должно быть годно. К чему я говорю? К тому, что также я знаю, что за основу манги, отчасти взят сюжет вот этого старого произведения об Астробое, да, и тоже там, знаете, старый мульт, старая манга, все такое. И мы на бусте, в свою очередь, смотрели мульт про Астробоя, да, то есть какой-то тоже идею, замысел будет, возможно, прослеживаться уже известный, но поглядим. Так, чья-то башка, чья-то рука. Господи, какие вспышки. Так, это, как мне известно, главный герой. Знаете, обычно какой-то подросток, главный герой во всех аниме-сериалах. Это же какой-то устоявшийся мужик. What's wrong, Gesicht? I heard a gasp. Gesagt. Nothing, really. I'm fine, dear. It seems like you've been so tired lately. I hope you're not working too hard. Some time off might do you good. I'm all right. No need to fret. Я вот... Подожди, а можно как-то посмотреть, кто озвучивает? Фак. Потому что очень похож голос на Джейка Симмонса. Буквально недавно пересматривал «Неуязвимого» первый сезон, где он озвучивал Омнимена. Прямо очень похоже.
According to on-site investigators, the legendary robot Остатки робота, состоящего в какой-то was службе. found dismembered within the blaze's ring of destruction. Какой-то робот. Mont Blanc Тот самый, was да. known the world over as a mountain guide without equal. He was a friend to children and experienced climbers alike. The robot was also a tireless advocate for man's better stewardship of nature. Какой-то робот, чисто такой дружбан природе, детям и тому подобного. И он послужил эпицентром взрыва. Yes, this is Gesicht. Видимо, что-то немецкое у него есть. I'll be right there. Maybe I'll take some time off. Да блин, погоди. Где, как это можно посмотреть? Может, где-то хотя бы есть какие-то актеры озвучки. Я как раз же на Netflix смотрю. Вот то, что прикольно на Амазоне Prime, я сейчас тоже там смотрю. Есть подписка. Там, когда нажимаешь на паузу, у тебя в кадре появляются все актеры озвучки. И это очень круто. Тут такого нету. Короче, я не нашел, кто его озвучил. Но ради по интереса пару минут посмотрим в оригинале, как это звучит. Ну, типа говорю, я вот сейчас, например, первые, сколько там написали, 2 минуты, я вообще как бы субтитры не читал, потому что на английском, в принципе, понятно. Мне куда удобнее на нем все-таки смотреть. I should be getting more rest, don't you think? You're right, but I never thought I'd hear you say it. Забавная машинка. Ну да, явно мы в будущем. Киберпанк. Bernard Lanka, 42 years old. Видите, полицай. Мы, походу, у него имя какое-то немецкое. Мы реально, видимо, где-то там. Killed in his apartment. Германии, Швейцарии, хз. Was he a human? Oh, yes. You can stop rooting through my crime scene anytime. Actually, sir, we've been expecting him. He's Europol's guy. А, вот его прислали Европол. Ну, из Европы, нет, из Европола. Gesicht. Sorry for snapping at you like that. I'm Inspector Wallace with the city police. Мы какой-то частный детектив. We're trying to figure out if anything was stolen during the attack, but it's gonna take us some time. No, I don't think robbery was a factor at play here. Huh? How do you figure? No sign of a search. Come on, with this much damage, who can say? I can tell. This damage is from the attack itself. Местный Шерлок. Господи. Why'd they go to the trouble of jamming stuff into his head like a pair of damn horns? Yes. Просто 2 металлические палки в бошку воткнули. Hold on. They what? They're saying someone just attacked one of our checkpoints. Короче, понемножку всякий трэш происходит. Did the perp attack anybody else, Constable? Robbie, sir. He was at the checkpoint with me. He's my partner. Like a constable bot, you know? Model PRC-1332. У него был робот-напарник. Hard to believe that a police robot could be destroyed so easily. Видимо, их не так просто уничтожить. Inspector, we got word of a male fleeing toward the old city's redevelopment zone. He matches our perp. 20s, wearing a red cap, and tattoos on both arms. Подозреваемый. Well then, pair up and search the place. Hey! Said pair up, you С моста? What the fuck? Чё ты супергерой, блин? Europol can kiss my ass! А челик явно хочет опередить. Он просто спрыгнул с моста так вот на серьезке. Классный город. Такой, тут видите, старые кварталы, а там просто вот стеклянные башни. Понял. Хера у него там протез. С собой, видимо, тогда пистолет точно носить не нужно, если он у тебя в руке. Блин, забавная реально пушка из руки. Не знаю, почему мне очень нравится внешний вид главного героя в таком пиджаке коричневом. Выглядит брутально. Ну так быстро напал на хвост подозреваемого. Бам. Да, хера. Да, челик в красной шапке с татуировками. Какая? Все-таки он его разрушил. Taken about 40 minutes ago. Sound about right? This is the part where you tell me who you bought it. Челик просто все насквозь видит. The guy on Carl Heights Street. I only know him as Schultz, okay?
And when did you last see Schultz? Now, I can read you your rights and arrest you without incident, or we can do this. Чё? Жестко. Жестко. Чё по типу? Просто он даже не дернулся по башке. You're perfectly safe. This gun's only equipped to fire non-lethal sleeping gas. My construction forbids the killing of a human. Like your victim, I'm a robot too. Подожди, мы полностью робот? Стоп, что? Не понял. Мы человек или нет? Вроде жена была в... Или как это работает? I'm Gazekt, ma'am. A detective. I'm here on behalf of Europol. Can I help you? You are Robbie's wife, correct? Yes. Фига. Фига, насколько... Блин. Тут, походу, настолько искусственный интеллект преуспел. Это вот мы... Перед нами жена того констебеля, которого робота на мосту грохнули. Блин, значит, авось у нас тоже жена, авось робот, и я хз, и тут настолько это все. Я это, знаете, какой-то степени не люблю, потому что сразу всякие моральные принципы рушатся. Блин, ладно. I'm afraid I have some bad news. Can I offer you a cup of tea? You're a robot, same as me, so I'm sure you'll just go through the motions of drinking it. By living as the humans do, they say we robots can upgrade our senses, or refine them. Same difference, I guess. I suppose all that is true enough. Окей. But I still don't understand why drinking tea is such a comfort to them. Maybe it's too subtle for an outdated model like me. Устаревшая модель, а видимо, человек новая модель. The murder victim here is one Bernard Lanka, the key member of a robot. Известный активист по защите прав роботов был жертвой. Ладно. I'm sure there are plenty of people out there with no love for a scholar who push so hard for robot rights. Врагов у такого человека может быть много, да. Following condition. Вот из него и робота и сделали, какие-то железки в бошку воткнули. I'm not sure. However. Просто из себя флешку вынул. Нечто похожее было и на пожаре с тем роботом в лесу. This is how they found Mont Blanc, right after he was destroyed. Робот в швейцарской лесной службе. Are you saying that whoever tore Mont Blanc to pieces also killed Lanka? Inflicting или одна группа людей. On a robot as sturdy as Mont Blanc is beyond human capability. Also, Lanka was the only human in his apartment at the time of his death. I scanned the murder scene myself and found no other traces. He was the only human in there? So what the hell are you suggesting? You know where I'm going with this. I do. The International Robot Laws, Article 13. No Робот не может навредить людям или убить их. Да. If there's a robot out there who's found a way to murder human beings at will, then we're right back where we were 8 years ago. 8 лет, видимо, таких инцидентов не было. И, скорее всего, это робот, типа, потому что, как они сказали, убить такого челика в лесу под силам было бы, ну, ни одному человеку. То есть, значит, скорее всего, и там был смешан один какой-то робот. Но при этом роботы убивать людей, мол, не могут. Будь то робот или человек. Зло должно быть наказано. However, Mont Blanc let us know he didn't much like the idea. He said it would be wrong to ruin such a scenic view of the Alps with a needless monument like that. Прикольно, это Альпы, ну реально где-то в Австрии или где-то там в Швейцарии, где мы находимся, что-то такое. 39-й азиатской войне. Not only did he help restore peace in the kingdom of Persia after the turmoil of war, but he apprehended many terrorist cells without any bloodshed. Господи. Without Mont Blanc, Asia could never have achieved its current state of Это азиатская война была. He was a poet and a friend of nature. He enjoyed singing with the birds and talking with the trees of the forest. Прикольно. See those people setting up his memorial? Volunteers, every single one. They loved my son from the bottom of their... Ну, его сын, это, видимо, профессор, его создатель. Mont Blanc, guardian angel of the Alps. Look, detective. Mont Blanc's death was no accident. Кому нужно было такого хорошего робота убивать? I beg of you, catch whoever did this to my boy. Find them and I'll beat them bloody with my own hands. Дедуля, блин, побьет их своими собственными руками. О, Швейцария. Что за вспышки, после которых просыпается наш робот? Как оказалось.
слишком как человек выглядит. Техническое обслуживание. Everything normal? Yes. There's nothing out of the ordinary. Except... Go on. Well, most people assume that robots aren't capable of getting tired. But given how human you are in your design, fatigue is a real possibility. Destroying a robot whom everyone adored. Do you think you can find the perpetrator? The murder of Bernard Lanka. I watched him advocate for robot rights on TV many a time. Вот, блин, минус сабов я, возможно, вот именно когда такие долгие непрерывистые диалоги, я что-то не могу вставить. Я прям уже вот если читаю, то читаю, да. Пытаюсь погрузиться. Два интересных дела, связанных между собой. И прикольно, мне понравился комментарий насчет того, что хоть ты и приближен максимально к человеку, но являешься роботом, тебе подавно также, судя по всему, какая-то своего рода усталость может прийти, как и сейчас. Металл немножечко износился, как будто, знаете, слишком ты работаешь много. Ага. Sure, the man had a right to defend his opinions, but his remarks could cut like a knife. He always had an air of condescension about him. Not a good way to make any friends. If you think about it, they're the complete opposite of each other. A robot and a human being. One of them had no enemies, and the other had nothing but. О, прикольно, кстати, реально. Два челика, которых убили, они были типа противоположности. Робот, у которого не было врагов, помогал людям, и человек, который отстаивал права роботов, у которого было куча врагов. И ладно бы это было бы два дела одновременно, так у обоих была вот эта вот странная символика с рогами. Так что они между собой реально связаны. Do you mind if I ask you something, Professor? Not at all. Can a human enter a room and then commit a crime there without leaving any sort of biological trace? In other words, organic traces so minute they can't be detected by your sensor loadout. Is that what you're asking me? Yes. Aha, quite the hypothetical. That is gonna take some thought. Call it my homework for next time. Oh, what am I saying? These checkups should be your break from work. No more shop talk, all right? Hope you don't mind my asking, but are you still having that dream you told me about? Так, сон. Получается, у роботов тоже есть сны. Oh, not that I'm trying to pry it out of you, that would be rude of me. But I am intrigued at the thought of artificial minds having dreams. Да. At this point, it's pretty well accepted within the scientific community that artificial intelligence includes a subconscious element. Still, it's rare to encounter. Господи, так доказано, что у искусственного интеллекта имеется подсознание. Ну, допустим. Community that artificial intelligence includes a subconscious element. Still, it's rare to encounter a robot that has any waking memory of the dream state. When you feel up to it, could you maybe tell me what you've seen? As the 20th century psychiatrist Sigmund Freud was known to occasionally say, our dreams are more than just idle flights of the imagination. Dreams are expressions of our reality. Мне нравится. А тут просто роботов перед ним в мусорку сгружают. А эти не хоронят, а в мусорку. Cops are done doing forensics, so it's time to junk it. На свалку. You're Robbie. If there's any parts you want, take them with you. The body's scrap at this point. Его списали в утиль. Тихо, что это такое? Забирайте все целиком за... Чё у меня за флешбеки? What's the matter? It's nothing. Nothing at all. Конечно, субтитры часто не соответствуют с переводом. Ну ладно. А, memory chip. А что толку от этого чипа в памяти? This means so much to me. Thank you. Прикольно. I can see myself out. Wait. Could I trouble you to insert it, please? Не могли бы вставить мне этот чип. Болезненные воспоминания могут быть там. Типа, она может как-то их пережить. Последние мгновения его жизни, авось. The overlapping sets of memories could cause a malfunction. If that happens, I'm ejecting it right away. My Robbie is here. Я чувствую, он тут. Жесть. Тупо его микросхемы свои, в этом реально что-то есть. Типа, частичка души по фактам. Так, ну я замкнула. Ma'am, that's enough. I'm taking it out.
His final memories are clearly too traumatic for you. I'm ejecting it. That's strange. Что это было? What could it be? What do you see, ma'am? Тихо. I'll display it. А, она может это отразить еще на телеке, удобно. А это вот что мы видели, да, тот самый чувак. Его остановили. Footage of Robbie's partner stopping a car at their checkpoint before the attack. Типа, подожди, ну это же такая тайная информация. Полицаи должны были чип уже просмотреть до этого, или у нас не было такой функции, или мы не знали, что это так можно сделать. Только, может, жена его способна. Хз. Вот челик напал, погодите, это понятно. He takes out the human cop. Да-да-да. Он нас просто заваншотил. Как-то... Please forgive me. Ага. It's not that. Что такое? Husband. He reacted to the sight of the steel pipe at once. I could see his stun gun at the ready. Но. I saw that. It's very unusual that a human perpetrator can mount a successful attack. Да-да-да, вот я о том же. Типа, нам же говорили, что не могут так просто человек убить робота. I know why. Watch the moment again. Up until this moment, my husband never takes his eyes off the man with the pipe. But as the man rushes him, he was distracted by something. There, behind him. That was the apartment Lanka was murdered in. Чё? Он в последний момент смотрит. That shot right there. Хера, куда летит. Жестко. What the fuck. Челик в момент убийства, челик отвлекся на квартиру. Просто вот она в этом же в поле зрения оказалась, где убили того челика, да, отстаивающего права. Definitely not a bird. Forensics went over all the footage, so I was there. Во-во, почему хрономилицы это не заметили? Unless you had the memory chip inserted, you'd never notice something so brief. Окей, окей. My husband caught sight of this silhouette and was able to analyze it during the fraction of a second it was in. А, его система начала анализ. Not the way it's jumping from one building to another. Тупо кто-то со здания на здание прыгнул. But detective, that's not a robot. Почему не робот? Все в шоке. Один говорит не человек, другой говорит не робот. Почему вообще название Плутон? Тоже к этому надо как-то прийти, да? Плуто. Мне нравится Плуто куда больше. Как оно на английском называется. Не было следов человека. Гибель всеми любимого робота. И есть рога. Что-то закручивается, мне нравится. Какой офигенный город, просто такая зелень, такие синие, торчащие здания. Блин, только это типа как мы внутри выглядим. Gesicht, прикольное имя. Gesicht. Как Терминатор, прям реально. The electromagnetic waves he emits are pretty strong. They could scramble your AI if you get too close to him. Wear this to keep you safe. I'm okay. Для нас электромагнитные волны... мы не восприимчивы к ним, ладно. Специальный сплав. Мы какой-то очень крутой робот. Но только снаружи, как он сказал, да? Для других роботов эти электромагнитные волны реально могут вызвать помехи в искусственном интеллекте, для нас как бы нет. In the time he's been here, he's taken out 4 robots who tried to engage. Уже 4 робота пали его жертвами. Кого? Кто-то типа заключенный? У него есть какой-то подозреваемый к прошлому делу? Кто мог прыгать из здания на здание? So your brow, 1589. А? Ну что от него осталось? Челик не похож, что какой-то опасный. Model HRS0288, Inspector Gesicht. Ага. In terms of detective AI, you're the best there is. Самая современная модель робот-детектива. ID function still works. You're sleuthing already. If anything, it's more powerful than before. Locked away and smashed half to hell as I am. I came here today because there's something I needed to ask you. Let me guess. What went through the mind of a certain robot when it murdered a human 8 years ago? Окей, 8 лет назад. Да-да-да, какой-то робот был типа случай. Что же было тогда вот? Что произошло в голове у робота 8 лет назад? Это крутой робот, чтобы к нему за советом обращаемся. Может, был он? Кстати. Robot rights scholar Bernard Lanka was killed at home. Да. I scanned the murder scene, but there were no traces of another human there.
So was the killer a human? Or was it? Or was it a robot? And if it was a robot, why did it do such a thing? Типа, зачем убивать робота, человека, который отстаивает права робота? Just between us, the humans examined every last bit of Мой, то есть он и был? my murderous artificial intelligence, that is. They were so sure that a defect was to Что был какой-то дефект. They couldn't find Ничего не нашли. with me. My AI passed the test with flying colors. No flaw in sight. Тот самый. Can you imagine how terrified the humans were when they found that out? That's why they keep me locked away down here, skewered and broken. If they're that afraid, they should just pull out the spear that would kill me dead. But alas, my human captors are too spineless even for that. Крутой чел. Inspector Gesicht, if you want to peek into the head of a robot who's committed murder, all you have to do is exchange memory chips with me. Обменяемся чипами, да? You might learn all sorts of Что ты для себя новое выучишь. Блин, это опасный опыт. И он на это соглашается, серьезно? Что он ему дал? Those are some printed images of Mont Blanc's destruction and the Lanka murder scene. The horns in both of them. What could they mean? The ancient gods of Europe come to mind. The god of death. He had horns like Бог смерти с рогами на голове. There was Hern the hunter. Hern охотник. Souls of warriors. He was called the Horned King. Челик шарит. In Greek mythology, the Horned King of the underworld was Hades, of course. The Roman god of the dead was Pluto. О, точняк, Плутон, это же... Точняк. Точняк. Я как я об этом мог не знать. They will strike again. Mont Blanc, one of the most advanced robots on Earth, was ripped apart like he was a children's toy. Come on, detective, do I need to spell it out for you? A handful of robots were created with the best technologies. Убийца, современный робот, венец передовых технологий. Да. World had to offer. Robots who Роботы, которые могут стать оружием массового can also уничтожения. be weapons of mass destruction. You already know who else is in the crosshairs, do you not? There are 6 of them left in the present company. Каждая таких моделей включает в себя всего лишь 6. Ага, то есть он, будучи, наш челик, будучи самым крутым, не один самый крутой, да? Поэтому вариантов по фактам немного. Надо просто понять, почему один из них сделал вот это. Да. Я посрался. I'm trying to work. Don't just stand there in silence like a damn mannequin. You got a name? Yes, sir. You can refer to me as North Number 2. Direction and a number. Riveting. Staffing agency told me you have a military background. Do you care to elaborate on that? Yes, sir. I previously served as a butler for the Commander-in-Chief of the British Army for the entirety of the 39th Central Asian War. Ось это один из крутых роботов, я хз. Говорит, с кем сейчас работает. Chance to watch one of the films you worked on. It was the movie The Queen on the Satellite Orbit, and I was very moved by how the soundtrack served to uplift the imagery. Is that part of your relevant data? No, sir. Блин. I was sincerely moved by it. До глубины души. But, sir, you were at the piano just now. It was a beautiful piece, if I may be so bold. That one's not meant for the celluloid brothel. It's a song I write only for myself. The world can't lay claim to any of it. Ну, это уже услышал робот. Это было не только для тебя. Челик отошел от дел. Мир недостойного искусства. Utterly lacking flavor. A beautiful piece, Не признал чай. Laugh. A hunk of military hardware like you has no right to judge the value of my... Челик не верит, что его искусство может быть оценено роботом, его можно понять. My apologies, sir. Челик смиренный. Творческий кризис. Так, о чем? Скольких ты убил? How many people did you kill in the Central Asian War? I'm sure you can give me an exact number. The international robot laws forbid me from harming any humans. I am incapable. А война? So then, killed lots of robots, in other words.
Себе подобных тогда в каком случае. Сколько роботов тогда? Don't pretend as though you've lost count. I will take my leave. Число роботов он не назвал. Он прикоснется. Пианино. Есть ведь у него тоже желание. What are you doing? Блин. You leave my piano alone, you hear me? My apologies, sir. When composing music, this instrument is the only one you employ. Yes, what of it? But you have so much cutting-edge equipment at your disposal. Huh. They're cutting-edge fakeries, just like you. A fake violin right there next to a fake trumpet. The whole damn orchestra, fake. Oh, dress them up all you want, they're nothing more than machine. Бездушные механизмы. Сколько в последней в этой сцене просто все челик максимально в любом диалоге пытается доказать, что робот вообще ни хера не стоит. No, thank you. That's why I never had artificial eyes. А мог, прикольно, он мог ставить, типа, он вообще не доверяет этому, мог ставить искусственные глаза, остается слепым. To tell me what the world looks like, then I'd rather not see it all. Far better to live in the dark. The only sights worth laying eyes on already exist within my memory. Visions of my childhood home, back when I still had my sight. The fields run riot with green. The winds caress, and always the glow of the gently setting sun. I will turn them into music. I must. Это его последний квест. Музыка красивая, не скажешь ничего. Не хочется, чтобы этот робот смог ему обратное доказать как-то. То все не получается. Робот доделал его симфонию. Так что тут должен появиться наш чел. Или плохой чел, я не знаю, два варианта. Либо наш детектив, либо вот тот, кого мы ищем. Он слишком долго показывает эту обстановку просто. Господи, он стрёмный. О, пытается понемножку. Если мы опять влетит. I told you not to touch my piano, you great clod. Yes, you have my apology. Просто второй раз уже извиняется. Even if you played a song to perfection, the notes and chords would all be as artificial as you are. Господи, сколько можно? Sir Duncan, I do not mean to intrude upon your privacy, sir, but I happened to notice that you were moaning in your sleep last night. However, it sounded like you were humming amidst the moans as well. I could be mistaken, but I think that melody born of your unconscious mind is the missing portion of the song you currently struggle to finish. It's the section where you always stop midway. This is how it went, sir. Жестко. Get out of here. Да блин, дай ему I закончить. have no need for you, you piece of machinery. Иди нахер. Get out of my house. Иди нахер, мне робота жалко. I am giving you an order. Leave at once. Обидно. Sir Duncan, I would like to learn to play the piano if you will teach me. Пожалуйста, но он тебя просит. What did you say? As you have told me numerous times, no matter how well I play, it might always ring false. But I'd like to know I got as close as I could. A weapon like you will never play the piano, and that's final. Челик не останавливается, респект ему. Stop it! Ну ты, блин, должен респектовать желание его, камон. You belong on the battlefield, and you know it. You are right. That is why I'd like to learn to play the piano. I do not want to belong on the battlefield. No, please! Where are you? Молодой старик. I apologize, Sir Duncan. I merely wanted to inform you that breakfast is ready. Что, реально ушел? А снова за пианино сел. Don't you touch that piano! Not ever! Let me play for you. Please, Sir Duncan. I think I've gotten a little better than before. Прикольно. Как просто не сдается. Я хочу, чтобы он затруднил какие-то глубинные воспоминания. Давай. I will attempt to recreate the melody you keep humming in your sleep, Sir Duncan. Music! Громит всю технику вокруг просто. Гений. That's not music at all. It's just sounds with no heart to it. Это звуки, это не музыка. Oh, trying to protect your own kind, is that it? I'll ask again. How many of your own kind did you destroy on the battlefield? О, прикольно.
Take off the cape, you cast-iron hypocrite. Show the world your hideous weapon. Ты видишь его или нет? У тебя совсем плохое зрение или оно вообще нет его? How many notches carved into your side? Дедуля не заслуживает этого робота. I'm going to give you some data about me that I guarantee isn't rolling around in that head of yours. I can't remember my father. He died when I was young. I was born with a chronic illness, and even with thick glasses, my eyesight was always poor. Singing songs was my only joy in life. My mother, she was a beauty. Even at her most threadbare, men would turn and watch her walk down the street. One approached her. He was a member of the nouveau riche. And she, my mother, fell prey to a greed that poisoned her heart. Sick as I was, she must have thought me such a burden. Looking back, that has to be the reason why she did what she did. Просто оставила его? The reason why she threw her own child away. Просто больного ребенка бросила, ну да. Out of nowhere, I was shipped off to a boarding school in England. I clung to my music studies like a drowning man. Челика такая. The long nights came with a price. Биографичная история. Fever I couldn't shake. Even my beloved music slipped from my grasp. Ward to hospital ward. Кучу больниц сменил. Me grow weaker. The doctors gave up on me. Что его вылечило? I was dying. Господи, челик просто превращается в сухофрукт. I would perish far from home, forgotten and forlorn. Но. And that's when a Japanese doctor walked into my room. There's a chance that you go blind in the bargain. Спасу жизнь, ты можешь ослепнуть. Ну, видимо, так и случилось. Surgery was a success. And yet, just as the rogue doctor had predicted, my eyes grew weaker with each passing day. I knew time was running out and there was so much theory left to learn. I forsook everything but the music. Music was all I had left in the world. Ага. Реально крутая история для музыканта. Not yet. Not yet. Блин, зрение не уходи, я еще не научился до конца. Прикольно, он не успел перелистнуть страницу нотной книжки. Это жестко. The darkness was complete. Few years later, I was told my mother had died. Her wealthy suitor never did bother to make an honest woman. Так и не вышла за того выскочку. They told me she was alone when the end came, abandoned as I had been. I worked hard. When his fortunes fell, I bought her lover's castle. All of this. Нахер, подожди, он унаследовал... Стоп, что? Он унаследовал это все от того челика? А, или он купил этот замок? Да, выкупил замок челика, которому мама ушла. Блин, это так себе. Ну, можно понять, но, блин. Бро. Злорадствует. I prevailed, and now, mother, I'm going to pay homage to all the riches you squandered. Что я был важным. Views of the homeland you deserted. I will take those sights that live in my memory and paint them into song. I will show you priceless things that never should have been cast aside, and you will know your mistake. Закончил. Не, ну блин, это история. Sir Duncan, your anger towards your mother is... Silence! I'll give you high marks, but you leave here tomorrow. Найс. Рассказал историю, теперь уходи. Челик, давай, продолжи играть. Там уже получше звучит. That is why I'd like to learn to play the piano. А снимаешь, нет такой резкой реакции. I do not want to belong on the battlefield. Уже там аккордиками небольшими пошло. Вот такую музыку. Все это все в голове еще переживает. Блин, в этом что-то есть, это классно. Он стал лучше играть. Блин. Charging his power supply before he leaves in the morning, eh? Just like a machine. Заряжается. Он тоже во сне что-то, блин, там мамыкивает. Is a robot having a nightmare? Да, у него тоже кошмары. Так же, как и у нас.
Блин, добрую половину серии вторую уделяют этой парочке, интересно. А, тот уже свалил. Разве не так? Hey. Sounds like he really left this time. Обидно, да? Well, get on with it then. Yes, sir. I'm calling because we'd love to have your work in an upcoming film. Oh, sounds like a job offer. Tell me what you have in mind and I'll decide if it's worth my energy. That's very kind of you, sir. Basically, we would love to license one of your old scores for use in this project. Oh, Sir Duncan, I meant... Челику пофиг. Пользуйтесь, делайте, что хотите. Давай уже воссоздай это. Я не могу. Озарение. Закат. Какая же кайфовая эта мелодия. Просто вот всю серию играет и атмосферная очень. Так, погнали. О. Да блин, чувак. Я в любом случае воспоминания неприятные от этого. О. I thought you'd want to know that I am back. Now what? Didn't I tell you to get out of here? Ну камон, их будто бы не I рад. did leave, as you requested. I went to your hometown in Bohemia. Чё? What could have possessed you to make that? Он туда успел съездить. My purpose there was to archive old music. In the process of collecting many folk songs from the region, I was able to find it. The melody you continue to hum when you are asleep. Нашел I know мелодию. how it goes. Чё? Please allow me to sing it for you. No, damn Да it! блин, да Singing should be for real people only. Да заклебал, иди Why нафиг. would you try to drag my Ладно, nightmare out? сейчас разрешит. We don't remember everything like Челик you типа wish не he- ушел, он ради него уехал в его родной город, всякие там фольклорные шняги наслушался, и сейчас ему теперь точно воссоздаст то, что он мог тогда напевать из его прошлого. And that is a blessing. To lose the dreams I have at night would be a mercy, but yours is different. Just as you said, I am nothing more than a weapon. During my time in the 39th Central Asian War, I neutralized many of the foe's units. I decimated them. Десятки тысяч подобных как Tens меня. of thousands of my own kind. And those memories, the memories of the countless deaths by my hand, my artificial intelligence plays them back again and again. Каждую ночь. While in Bohemia, I met an ancient man. He had a wealth of knowledge about folk songs, including the song in your dream. This one young woman in particular used to sing it so beautifully he remembers even now. А, тот самый That young чел? woman was your mother. Да. Сколько лет тому чуваку? I have so much data in my mind about you. It includes facts about your mother you never got to know. But as your chronic illness grew more pronounced, she did not abandon Она you. не бросила. The rich man you hated for stealing her affections? She sought him out in order to fund the treatment that saved your life. Ага. It's true. The rogue doctor who operated on you charged an astronomical fee, and that was the... Именно так был выплачен астрономический гонорар врачу, который спас вам жизнь. Это благодаря маме, типа, да, которая к богатому челику ушла. only way she could afford it. She did not throw you away when she sent you abroad. In the weeks and months as your Ваша мать vision была slowly рядом, когда dimmed, вы ослепли. learning how much you hated her, she couldn't bring herself to reach out. Блин, а после того, как она узнала, как сильно он ее хейтит, она просто не смогла вернуться к нему. Блин, просто не смогла. Потому что уже сын так сильно о ней плохо думал. The divide she would have had to repair seemed too great. She was there. That can't be. It's the truth. When you recall your childhood in Bohemia, isn't there a core memory that you've forgotten about? You and your mother would sing that old folk song together, hand in hand until the very last note, as the setting sun turned to the... Горловое пение. Ну да, он типа не мог вспомнить эту мелодию, потому что он умышленно вырезал у себя из головы, так как он именно вместе с мамой ее напевал, а про маму он там забыл, и вообще все хейт, и все такое, да.
Блин, жалко дедуля. How can I forget? I apologize, sir, for how I sang it. You deserve to remember all the pieces of your dream, as I deserve to remember mine. North number 2. I want you to stay. Don't you ever go back to the battlefield. Would you like me to teach you the piano? Блин, прикольно. Yes, sir. Я не знаю, как это вообще связано, типа, с этим делом, с которого нам начали серию. А все, он прямо играет уже, ну, наравне, он же наверняка научится быстрее. И однако проходит много времени, как они там вместе. Блин, за дедулю приятно. Ну так что, все-таки музыка или набор звуков? Интересно, что как он в конце подумает. Как будто бы обратное мы ему уже доказали. Эту часть мелодии мы не слышали, уже продолжение. Красиво в чат. North number 2. Yes, Sir Duncan. I am here. I finally finished it. Give it a listen. Yes, sir. I would love to hear it in its entirety. However, ну, в чем проблема? I am picking up something approaching at a high velocity. Блин. Like what? Не говорите, что с этого робота тоже под стать Монблану завалят. Алло. How that Mont Blanc robot was destroyed by a tornado. What of it? Just now, sir, a tornado was reported 100 kilometers from our position. Только мелодию чел закончил. Assailant is on a path of direct approach. Wait, North number 2. Так там же вроде нифига не гроза. Снял плащ. Господи, ну нахер. Машина для убийства. Воистину. Игра. Господи. Что за вспышки? What the fuck? Просто челик, мне кажется, хладным трупиком свалится. Проверяйте. What the fuck? An explosion. Бедный слепой чувак, который просто не понимает, что происходит. I hear it. I hear him singing. I feel it spreading to fill the sky. Музыка льется с неба. I hear your voice, my boy. My boy. И он взорвался перед этим. You're singing our song, and with such feeling. Точнее, после. Предсмертный хрип. Come back home, North number 2. I think that's enough singing for one day. Hurry on home now. Он его не дождется. You're going to be late for piano practice. Как он привязался. Вот только не заканчивайся серия сейчас, ёб твою мать. Серьезно. Ой. Но от того, походу, челика минуснуло то же самое, что минуснуло тех двоих. Блин, и вот перед этим минусом, судя по всему, такую вот историю нам показали в минут, где-то в полчаса, наверное. Мне такое впечатление. Сейчас у нас на таймере сколько? Сейчас у нас на таймере 1:06. Тут началось все. Больше получаса это показывали. Ёкарный ты бабай. И это очень красиво было. Так, шкет. Я знаю, что по трейлерам и по всяким картинкам вокруг шкета будет что-то вот закручено. Вот какой-то пацан там будет важную роль играть. И вновь, да, если вспоминая Астробоя и завязку вокруг этого, там, то тоже какой-то механизм должен быть в пацане, какой-то жесткий, что-то там, короче, что-то такое, да. Типа мини-спойлеры, считайте. Атом. О. Здорово. Ага. Это прикольная музычка такая, типа их
Местная музычка. Мне очень понравилась интрушка. Это прямо было на стиле страницы из манги, такие раскрашенные, переходящие в логотипчик. Короче, я очень кайфанул от первой серии, прямо очень сильно. Вот мне очень понравилась особенности часть. Вот казалось бы, вроде главный сюжет вокруг тех убийств и от этого нашего детектива, да, но то, как они так смогли легко, ну и казалось бы, невзначай, однако весьма тематично отстраниться в сторону вот того рассказа про музыку. Ясное дело, просто красиво подвести к судьбе очередного робота и как это связано с главным сюжетом, да, но одновременно также, безусловно, затронуть, ну, те самые моральные принципы, которые вокруг существования искусственного интеллекта могут затрагиваться, да, касательно вот восприятия искусства, тягостности совершенных событий, вот то, что снятся кошмары после войны, ну, вот эта вот взаимосвязь человека, обмен чем-то, знаете, вот возвышенным, вот то, что в музыке передалось, да, и между роботами и людьми, это все еще имеет место быть, да, ну, эти вот желания, как я сказал, там, к созиданию, да, это все данным роботам, то, как вот их искусственный интеллект в этой вселенной развился, это присуще. Через этот флешбэк это хорошо дали показать, очень красиво, вот именно как-то вот в сторону музыки они так сильно ушли, вот эта вот одна мелодия, которая вот все-таки смогла завершиться в конце, вот прям чувствовалось, что вот ее вот наконец-таки заключительная часть играет, да, и вот этим вот предсмертным, как я сказал, хрипом, да, кличом, это все вот в облаках и развеялось, да, как, знаете, не знаю, благодарность, я не знаю, ну, хорошо просто когда додумать, да, сам факт, что как будто минус челик, и я не понимаю, что это вообще было, это и не объяснили, да, только вот этого атома в конце, но, как я говорил, там вокруг этого уже плюс-минус известно, что что-то будет закручено, да, первая теория была, это пацан, который все это сделал, да, я хз, то есть какое-то там еще есть оружие убийства. Сказали 6 подобных ему крутых роботов, да, являлся ли этот вот Север 09, или как там его звали, 05, сколько там у него, 02, одним из этих 6, я не знаю. Но мне понравилась затравка по атмосферности и по всему. В начале как будто у меня чувствовалось, типа, что будет тяжело смотреть в субтитрах, но вот уже после половины я привык, и типа совершенно нормально было. Вообще даже не чувствовал никакого дискомфорта, да. Но на реакции, для челиков, которые ставят все еще, знаете, ролик, когда там, не знаю, кушают или когда что-то делают на задний фон, и, конечно, читать субтитры, ну, немножко труднее, да, поэтому могу понять, особенно когда если какая-то экшоновая штука, где, типа, главный, там, реакция на какую-то битву и всякое такое, там, это, ну, какие-то, знаете, такие сёнэны смотреть, самое то, да, но здесь, когда, по фактам, должную часть диалоги занимают, то я могу понять, почему, если мы будем продолжать смотреть, скорее всего, придется выбрать озвучку, но поглядим. Короче, еще раз напоминаю, что в любом случае очень важна поддержка, какая бы она ни была, если вы вдруг решите заказать продолжение или, например, на ютубчике мы будем продолжать смотреть. Я все-таки по данным прогнозам считаю, что ролик и больше 1000 просмотров не соберет, вот честно скажу, да. Однако, если это будет так, и если вы, еще раз, вот если вы досмотрели со мной, вдруг вообще герои слушаете это, напишите там 1-2, сколько там угодно комментариев, обязательно поставьте лайк. 2-я серия тогда... Если таких людей будет много, выйдет. Буду вам очень благодарен. Но я в любом случае, как бы то ни было, досмотрю это, потому что меня очень впечатлило. К тому же, серии... на Netflix есть монстр. Это, конечно, круто. Мне очень первая серия впечатлила. Как посмотреть список серий? Вот, ну да. 8 серий уже вышли. Мне зашло. Главный герой крутой чел. Да, и я люблю, когда вот такие делают локальные истории отголосками, на которые потом влияют на общую такую тематику, направленную на сюжет, как в саге о Винланде, да, там мог быть общий сюжет, а могли посвятить там, не знаю, 1,5 серии там судьбе Арнхейта и всякому такому на стороне, да, но как это вот по настрою, вот как это так подытоживает суть повествования, это классно. Такие дела, народ, большое спасибо, что посмотрели этот ролик. Пишите ваше мнение в комментариях, хотя, учитывая то, что она вышла сегодня, и, скорее всего, и сегодня выйдет реакция, да, это тоже хорошо, просто типа ангонги нужно выставлять, например, в первый день, чтобы был хайп максимальный,
Или выставлять, типа, через день, когда люди уже, ну, как бы посмотрели их. Потому что, по фактам, вот сейчас наверняка вместе со мной эту первую серию посмотрела. Но я не думаю, что вообще много народу. 5 человек. Ну, по фактам, типа, на что рассчитываю, я хз. В следующем видео. Всем пока.